Здравствуйте, уважаемые телезрители! Нашу программу я хотела бы начать со слов Льва Николаевича Толстого. «Все внешние изменения в нашей жизни, — говорил великий классик, — ничтожны в сравнении с теми изменениями, которые совершаются в наших мыслях». Мы не один раз уже говорили о том, что сила мысли имеет решающее значение в нашей жизни. Она влияет не только на настроение и здоровье, но порой определяет всю последующую судьбу человека. Мы привыкли, что наша жизнь измеряется определенными этапами: окончание школы, институт, женитьба, рождение детей, получение места работы, но даже не подозреваем, что все это результат наших невидимых мыслей. Мыслей, которые приходили к нам во время прогулки, чтения книги, за едой, но чаще среди ночи. Потому что каждая мысль, на которой останавливается человек, неважно, выражает он ее или нет, каждая эта мысль непременно или вредит, или помогает в жизни. Не случайно очень часто сравнивают мысли с птицами. Мысли, как птицы, постоянно кружат над нашей головой. Мы не можем им запретить летать, но важно помнить всегда, что в нашей силе не дать этим птицам свить гнездо на нашей голове и дать поселиться негативным мыслям. Потому что мысль из нашего разума проникает глубже в наше сердце, а это, в свою очередь, отразится на наших словах, на наших действиях, на наших поступках. Не случайно в притчах сказано: «Больше всего хранимого храни сердце твое», потому что из него источники жизни. Ученые, занимающиеся исследованием мозга, доказали, что каждая клетка нашего тела соединена с сердцем. Мозг контролирует сердце, а разум контролирует мозг. Таким образом, все, что мы думаем, воздействует на каждую клетку нашего тела. И если мысли, изначально кружившие над нашей головой, были негативными, мы пустили их в сердце, то и последствия нашей жизни будут точно такими же. Поэтому очень важно на самом начальном этапе прислушиваться и понимать, хорошая ли это мысль, кружащая над нами, либо ей категорически нельзя давать свить гнездо в нашей голове. Римские философы говорили: не жалейте о потерянном кошельке с деньгами. Гораздо большую утрату составляет потерянная или забытая добрая мысль. Потому что, если бы мы приложили ее к жизни, она могла бы сделать нам много добра. Не дайте сегодня поселиться негативным мыслям в вашем сердце. Пусть ваша жизнь будет зеркальным отражением только света и только добра. Всего вам хорошего!